Здравствуйте, дети! Сегодня русский язык, 3 класс, 39 урок. Название урока Сатимир Хан. Сегодня ты научишься слушать и понимать текст, отвечать на вопросы, пересказывать текст по плану. Узнаешь, что такое главная и второстепенная информация, какие предлоги указывают на направление движения. Вспомнишь, как правильно писать предлоги со словами. Яғни бүгін сіз предлогтың қалайынан бөлек және де сөздермен қалай жазылатынын білетін боласыз. Упражнение первое. Послушай рассказ, какое решение принял Сатимир. Бұл әңгімені тыңда, Сатимир қандай шешім қабылдады. Сатимир Хан. Сатимиру было 7 лет. Сатимирге 7 жас болды. Он играл на лугу и устал. Ол ойнап жүріп шаршады. Сатимир подошел к старому дому и прилег отдохнуть. Сатимир бір ескі үйге келіп, демалғысы келді. Отырды. Он заметил, что хромой муравей ползает по стене вверх. Ол бір құмырсқаның, яғни ақсақ құмырсқаның қабырғамен үстіге қарай кетіп бар жатқанын көрді. Дойдя до середины, он упал. Ол ортасына жеткенде құлап қалды. Но снова ползал по стене. Сонда да ол әрі қарай жүре бастады. И снова упал на землю. Тағы да құлады жерге. Однако в 3-й раз он стал подниматься по стене. Бірақ алайда ол 3-ші рет тағы қабырғамен жүре бастады. И, собрав все свои силы, забрался на крышу дома. Солайынан барлық күшін жинап, ол үйдің төбесіне шықты. Сатимир подумал, маленький муравей, и тот выполняет какую-то работу. Сатимир ойлады, кішкентай ғана құмырсқа өз жұмысын атқаруда. Сам хромой, а задумал забраться на крышу дома. Өзі ақсақ, а бірақ үйдің төбесіне шыққысы келді. Поднимался 2 раза падал. 2 рет мініп, 2 рет құлады. Но все же достиг своей цели. Бірақ та ол істеген ісіне жетті. Я же ничего не делаю, только играю. Ал мен болсам ештеңе істемеймін, тек ойнаймын. Мне надо взять пример с этого муравья и приняться за работу. Маған бұл құмырсқадан үлгі алу керек, және жұмыс жасау керек. Сатимир пошел в город и стал у ученого человека убирать комнату. Сатимир қалаға барып, бір білімді адамның үйін жинады. А за его труд ученый взялся учить мальчика. Ал оның еңбек ақысы үшін білімді адам сол ұлды оқытады. Так Сатимир Хан стал очень мудрым человеком. Дәл солайынан Сатимир Хан өте ақылды адам болады. Какое решение принял Сатимир? Яғни Сатимир қандай шешім қабылдады? Сатимир решил приняться за работу. Яғни Сатимир жұмысқа кірісуді ойлады. Произноси правильно. Город. Хромой, на казахском ақсақ. Достиг своей цели. На казахском өз мақсатына жетті. Дальше следующий. Прочитай в рассказе Сатимир Хан только выделенные слова. Можно ли по ним пересказать текст? Яғни Сатимир Ханда белгіленген сөздерді қарап, ол жайлы тексті айтуға бола ма? Выделенные слова. Сатимиру 7 лет, он играл и устал. Сатимир прилег отдохнуть. Хромой муравей ползет, он упал, снова упал на землю. Забрался на крышу дома, муравей достиг цели. Мне надо приняться за работу. Сатимир пошел в город и стал убирать комнату. Сатимир Хан стал очень мудрым человеком. Да, можно пересказывать рассказ по этому выделенному словами.
Третье упражнение. Перескажите рассказ Абрая Сарина по вопросному плану. Что делал мальчик на лугу? Мальчик играл на лугу и устал. Второй вопрос. Что заметил мальчик, когда прилег отдохнуть? Когда прилег отдохнуть, мальчик заметил, что хромой муравей ползет по стене вверх. Третий вопрос. Сколько раз муравей поднимался по стене дома? Муравей 2 раза поднимался по стене дома. Четвертый. Что подумал мальчик? Мальчик подумал, что ему надо взять пример с этого муравья и приняться на работу. Пятое. Что сделал мальчик? Мальчик пошел в город и стал у ученого человека убирать комнату. Шестой. Каким стал Сатимир-хан? Сатимир-хан стал очень мудрым человеком. Вот мы на все вопросы ответили. Следующее у нас 4-е упражнение. Ребята, у нас на канале есть все русские языки. 2, 3, 4, 5, 6. Еще есть казахские языки и адибет такуху. На мой канал подписывайтесь, если вам понравились уроки, лайк поставьте. Дальше у нас 4-е упражнение. Рассмотрите картинки, ответьте на вопросы, используйте нужные предлоги к, на, в. Куда подошел Сатимир? Сатимир подошел к старому дому. Второй. Куда упал муравей? Муравей упал на землю. Третий. Куда забрался муравей? Муравей забрался на крышу дома. Куда пошел Сатимир? Сатимир пошел в город. Прочитай пословицы о муравье. Подумай и выбери пословицы, которые точно передают главную мысль рассказа. Напиши ее в тетради. Муравей невелик, а горы копает. Трудолюбив, как муравей. Мал муравей телом, да велик делом. Здесь, которые точно передают главную мысль рассказа, это 3, да, мал муравей телом, да велик делом. 6-е упражнение. Напиши в тетради правильно. Проверь, как выполнил работу одноклассник. На лугу, к дому, по стене, на землю, у ученого, на крышу с муравья за работу в город. Здесь предлоги со словами пишутся раздельно. Я узнала о Сатимир-хане, я научилась правильно писать предлоги со словами. Спасибо за внимание. До свидания.